Ну что, любименький мой раскладик, это стучит, кричит, на порог ступает, двери открывает, что было, что будет, чем дело кончится. Давайте посмотрим, как это вас будет резонировать. Да, ну, пишите комментарии, пишите, раскрывайте свои способности, дары вообще от природы, от Бога. Давайте посмотрим, что вам стучит. Стучит вам, стучит переживания, милые мои. Стучит то, что вы должны справиться с какой-то порчей, понимаете, с какой-то болезнью, с каким-то переживанием. Вот это вы понимаете, но вот стучит вам такая, да, дилемма. Горячит вас что? Неизвестность, хаос, понимаете? То есть вы думаете, что дальше будет, что может там, да, вот это горячит вас, то есть это грусть у вас, потому что, то есть вы находитесь уже в каком-то таком состоянии, да, что к вам постучалась какая-то, понимаете, беда, да, то есть невыраженные какие-то отношения, да, с человеком, может быть, понимаете, не получение там денег каких-то, которые вам обещали, и поэтому у вас что? Стучит и кричит вас, да, вот эта да, дилемма такая. Стучит, кричит, на порог ступает, получение всех ваших, понимаете, ну, дивидендов, так скажем. Потому что карта Солнца, а это говорит о том, что ваши подозрения, вот эти стучалки, гручалки, да, то есть не оправдывает своего состояния, потому что вы же все равно в надежде получить богатство, расширение своего бизнеса, расширение отношений, правильно? Стучит, кричит, на порог ступает. Двери вам открывают, конечно, и искушения. То есть вы хотите, да, эти деньги куда-нибудь запихать, понимаете? Не торопите события, не искушайте жизнь, свою судьбу. Подержите эти деньги 7 дней дома. Потом можете куда-то их в определении давать. А так получается, да, может быть, очень хорошие что, результаты. Стучит, кричит, на порог ступает, двери открывает. Что было, мои золотые? Ага. Были у вас дела, связанные с законом, то есть, значит, вы решили их, понимаете? То есть это закон, то есть бывает социальный, бывает закон божественный, да? То есть какой на вас резонирует, тот, то есть и как бы для вас был, да, в итоге, когда вы его разрешили, понимаете? Вот, было у вас что, милые мои? Угу. Что будет у вас? Так, у вас будет, стучит, кричит, на порог ступает, дверь открывает, что было, что будет? Будет у вас дальняя поездка, возможно, переезд. Возможно, какие-то вот эти вот все, да, дилеммы, которые, да, сейчас мы проговариваем, будут воздействовать на ваши что? Чувства, чувство радости, жизни и решение вопросов на уровне, понимаете, этого всего. Поэтому получается, у вас могут быть шальные деньги, милые мои. В этом раскладе я это чувствую, поэтому говорю, шальные деньги это тогда, когда, да, вот такое вот. И чем дело кончится, милые мои? Дело кончится тем, что вы будете строить новые планы, новые проекты и новые какие-то осуществления, да, каких-то, ну, своих дел, понимаете? Вот. И высшие силы что вам дают? Высшие силы вам дают, милые мои, ого, двигайтесь по судьбе, судьба благоволит, и высшие силы будут указывать вам и помогать в вашем решении.